Слушай, ну он такой жирный кошелечек. Хорошенький. Убери, пожалуйста, ногу, правда, ничего не видно. Ну, серьезно, хотя бы чуть-чуть. Слушай, ну это натуральная кожа прям, да? Натуральная коза. Ты что, двери закрыл? Ты когда успел? Я ничего не закрывал. Кошелек положи на место. Какой кошелек? О! Ничего себе. Просто как он оказался у меня? Что такое? А что такое с дверями-то? Чего на это? Не смешно! Слушай, ну-ка подними кошелек. Ну, Ну-ка положи. Ты понял систему? Кошелек подняли, дверь закрыта. Положили, открылась. Короче, нужно подержать открыто и поднять кошелек. А, подожди! Подержи дверь лучше, я подниму кошелек. Ты что-то не очень у тебя с подниманием кошелька. что, не поднимается? Подожди. Ну, потяни посильнее. Что, я тут ерундой занимаюсь? Ну, подцепи ногтями там, что? Да и так сейчас сорву ногти. Так, подожди, я закрываю. Что за ерунда, не понял. А?